сделала высокая честь сказать сердечное спасибо за то, что мы живем в стране счастливого детства. Я не могу сказать, что мне хотелось быть как все. Я была как все. Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, лето круглый год. Чунга-чанга, весело живет. Нет, конечно, это были совершенно безмятежные, замечательные времена. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Как-то вот уже с 8 или с 9 класса стало ясно, что кругом очень много говорят того, что совершенно не соответствует действительности. В 84 году мы ушли в армию из одной страны, вернулись в другую страну абсолютно. И мы пошли со своей партией. Ну, тогда уже, как бы, можно было хамить. Поэтому ничего бы за это не стало. Было весело так. Напряженно, но весело. А, ну, конечно, стало возможно играть панк-рок, то есть официально. Все не так, как тебя воспитывали. Оглянись, глаза раздуй.